Ладно, потом сфотаю тогда. Ладно, как вечером придешь? Так вечером? Да, вечером-то обязательно. На шанечки. Это кто? Пироги. Пирожки, что ли? Да. Так пирожки такие. Шанечки. Что за шанечки? Ну, у нас так на селе едят. Шанечки. Шанечки. Да. С картошкой. Шанечки с картошкой. Ага. Что за чудо пирожки? Звонит, связь ловит? Не ловит. Слушай, Да. мальчик-то не русский? Цыган чистокровный, как я. Да. Так у меня же тоже цыганский корни. У вас? Да. Кто, я? Я. А, у вас. Ты. У меня цыганские корни. А, ну ладно. Смотрите, А. предпоследним сегодня что вручаем, это вообще экшен. Вот Ира-то метишь, Да, нижняя. Ире подарите. Держите. Так иди ты хоть невесту А посмотри. зачем она мне? Я уже нашел. А то еще баще. Ну и чё? Ирка. Ну, смотрите. Набор юного гинеколога вручаем. Ой, Набор блин. юного гинеколога, знаете? Ага. Да. Чем больше режешь, расчленяешь, пилишь, тем они острее становятся. 5 лет точить не нужно. Сейчас мужику на пятаки порежу. Кого? Кутак. Кого порежете? На пятаки. Кутак. Какой кутак? Ну какой в штанах? Он мне изменил. Да? Да. Все, обрезание не будете делать. Все буду Это же кутак. набор юного гинеколога. Как Вот, раз вот всё по, наше по тем место. самым местам. Ладно, ну и последнее, сегодня тетя Люб, что даем? Это бомба. Шучу. Бомба Ну нашей чё, коллекции. целоваться-то будем? Да сейчас будем, сейчас я еще вручу. Да хватит! А последнее, это тот самый универсальный вибромастурбатор межгалактический. Да, 33 оргазма в минуту, 2500 скоростей. А знаете, Ира! в комплекте у него еще идет 3 штуки бамбуковых презервативов с лазерной подсветкой, самонаводящиеся. Охуеть. Да, я б тоже. Ой, извини. Мне бы если принесли, я бы тоже. Да, смотрите, в общем, вот таких размеров. Нормальные такие, да? Ну это чтобы мощно так было все. Это так прям, чтоб притирочку. Ну а это чтоб скользил, не вынимая просто. Ну, разберетесь, розетка-то у вас есть рабочая тут рядом? Вот есть. Где? Давайте, включу, сейчас покажу, как она работает. Ну прямо здесь и начнемся сексом заниматься, что ли? Чем? А ну показывать будешь, так на себе надо. А мне-то зачем? А мне зачем? У меня маленькие, Это они же мне не налезет. Вы что, не видели, какие они? А где розетка? У меня меньше, он мне не налазит. Включатель. А где розетка? Ирка, вот иди сюда, пройди. Ле, пойдем. Не раздевайтесь. Мы сегодня еще не убирались. Да. Розетки, конечно. Ну, китайцы запутали тут все. Хрен распутаешь. Невесту спряталась. Ну что, стесняется, что ли? Ага. Так я же не голый стою. Она в обморок упадет, если голову это увидит. Да? Ага. Стопудово. Смотрите, вот так в розетку включайте, возле кровати-то, возле дивана розетка есть? Есть, вон, там много. Прекрасно. Тут, смотрите, А вот и так вот. ее поворачиваете, она начинает, ну, Ага. сама понимаете. там, Марсиан. вот. Прибавляете обороты, убавляете. Поворачивайте, сейчас буду. Не. Идите сюда. Да ну. Идите, говорю. Спину, Когда спину вас, помажь, вот тут вот. вам еще молодой красив будет Ой, до ой, оргазма ой. доводить, правильно? Да ну Все, нафиг. готовы? Ага. Все, 33 оргазма в минуту, 2500 скоростей, разряд. Что такое случилось? Идите сюда. Боюсь. Кого бояться-то? Там поди все штаны уже промокли. Ой, не говори. Ой, как хорошо. Ой, как Ой, У как вас хорошо. это обалдеть. Как хорошо, как хорошо. Ира, О. иди попробуй. Сейчас. Ой, все, не надо. Не запретно. Так это поясница, какая запретная Давай зона? я потом. Давайте, потом. Ира, идите сюда. Скорей, в 2 раза быстрее спиной поворачиваемся. Сейчас тоже будем бить не больно, но нежно. Ау. О, как сыпется. Там другое должно капать, а не сыпаться. Ну, поясница, коррекция фигуры. Ну, кстати, что, украинские корни в семье есть, что ли? А? Украинские корни есть у тебя, Ира? Нет, ладно. Что это такое, сало так какое-то болтается у вас? Ну, теперь будет следить. А? Ничего не болтаться. Как не Нет, болтается? много. Вот. Все, 33 оргазма в минуту, 2500 скоростей. И чё, не 4. понравилось?
Но 4 мужиков одним разом заменять. Так потому что не настоящие. Правильно. Я говорю, девочка что, не понравилась? Что ли? Кто? Ира моя. Как не понравилось? Понравилась? Серьезно? Что-то мало массажировал. Я-то? Так она сама убежала. Что, не видели, что ли? Все, наверное, штаны пошла менять. Ой, ой, где коробка-то? Ой, Давай, что-то залетай. растерялся, ага. Я-то? Ты-то. Так я еще сам мальчик. Да, не целованный. Не целованный. А это совсем скамьяга. Не то слово. Да я в порнофильмах Актер. снимаюсь, я ж актер. Да. Да, порнофильмы. У меня вот такой. Какой? Покажи. Ну не сейчас же. Сема, уйди. Я снимаюсь в порнофильмах, да. Да. Меня из-за этого дед из дома выгнал. У тебя еще дед есть? Да. Как О, зовут? вообще вот такой. Как деда зовут? Максим. Максим. Холостой? Дед? Да. Вы чё? К соседке ходит. Тетя Зини. Держите. Вибро-мастурбатор. Ну, сейчас 8600 замастурбируем. рублей. Сейчас за вас Сейчас мастурбируете. как. Слышь, меня? А? А? Мужикат, нормально все? А вон он лежит. Нет, в смысле, нормально все? Так он же моложе меня. Ну, прекрасно. Я же стариков не беру, нахер они мне нужны. Правильно. Ну все, больше вручать вам нечего. Вас еще поздравлю. Теперь с вас чисто сердечное признание. Ну Да? давай. Конечно. Пойдем в гости на Коллекция это вообще хоть понравилась вам? Да, ой, да не говори. Применение всему Ладно, потом. найдете. Ой, А? Применение всему найдете. всего найду. Рассказать людям сможете. Не заберу Расскажу, пока. пойду на Да. почту. Получили коллекцию сегодня Да. общей стоимостью на 6000 рублей. Большие деньги для вас. Конечно. Ну да, а сегодня У почему меня всем... пенсия не такая. Сегодня почему всем соседям вашим нравится? Ага. Уплатить нужно только доставку. Ну это то, что товар они с Москвы везли, ну и сюда в И Тюмень сколько доехали. доставка-то? Так никого сегодня не напугал. Ни студентов, ни А, слушай, пенсионеров. а у меня, наверное, доставки-то не будет. Так это правильно. Ни студентов, говорю, ни пенсионеров не напугал. Не 6000 рублей, а всего 32. За всю коллекцию Я и полностью. говорю.